Е-е-е-е-е-е. Диджей Швецов, есть такой толстяк в Далгопилсе, играет на виллах. Йоу-йоу. Диджей Швецов, многие про него забыли. Нужно напомнить вам о нем. Он не Женя Гурман и не Маша Ирвинг. Дружит со мной уже долгие года. Диджей Швецов, веселый толстяк, любит шутить про парней, но не про меня, потому что он веселый толстяк. Почему он толстяк? Он любит пиво и покурить вейп. Сказал, что будет в Лондоне диджей Швецов. Он видел вживую диджей Тесто. Я был удивлен. И на следующий день записал про него трек «Веселый толстяк». Я бы про него выпустил бы пиво, как колобок. Но все без обид, он сам просил про себя написать новый трек. Это не шутка, при хорошем бодром настроении я записал этот рэпчик про диджей Швецов. Йоу, это 2018 год, начало начинается как новая война, но все идет в теме про диджей Швецов, про диджей Швецов. Там, где новые легенды, но забытые старые звезды, как Маша Ирвинг и Женя Гурман, и еще какая-то была звезда. Но диджей Швецов, веселый толстяк, который находится в Лондоне и вживую увидел диджей Тесто. Вот это вау, круто, для меня прям новость. Йоу, как GTA 5, но новые истории скоро там начнутся. Это трек про диджей Швецов. Веселый толстяк, веселое пиво, курим вейп, йоу.